Хочу показать, что на данном этапе происходит. Вот так переварили дно. Вот так у нас переварены лыжи, вот эти лонжеронов, соединитель. Сейчас я вырезаю всю гниль вот тут и буду вваривать лонжерон сюда, на кусок лонжерона. Занимаемся задними лонжеронами уже. Вот так вот. Машину сняли с подъемника, уже я подготовил арки, переварил. Сюда вварил кусочек маленький. Здесь рамка более целая. Проблема в том, что капот открывался, вот петля гнутая, погнула из-за этого шпаклюем. Здесь тоже рамку уже переварил, точнее ремку, и зашпаклевал. Сейчас споры подмажу и уже будем машину грунтовать. Под днищу я покажу попозже, как мы сделали дно. Мы сделали его в цвет автомобиля с антигравием. Я покажу чуть позже, поднимем и я покажу. Так, сейчас мы будем грунтовать. Машину уже доготовили, чтобы грунтануть. Сейчас здесь доклеим. Двери в жидкой шпаклевке, их уже вытащили, но тоже будем грунтовать. Здесь подваривали место, подшпаклевали. Здесь тоже ремку подшпаклевали. Сейчас будем начинать уже грунтовку.
Уже прошли сутки, грунт высох. Все уже готово, чтобы подготавливать к покраске. Сейчас будем зачищать все. Вот такие вот поры подмазывать. Это от шпакли. И вот здесь вот вмятинка. Так, сейчас будем готовить машину к покраске уже. Что? Она прогорела. Ну, поменяем стекла.
Подготовили машину к покраске, сейчас уже оклеиваем. Дверь я уже обезжирил. Сейчас дооклеиваем машину и можно будет начинать красить. Капотку тоже будем красить. Так, здесь тоже надо будет все оклеить. Все, сейчас будем приступать к покраске. Вот здесь я прошел черным баллончиком грунта. И вот здесь, где были повреждения, стакан специально не трогал грунтом, чтобы мало ли что. Почему грунтом здесь проходил? Потому что здесь были рыжики, мы их расчищали. По черному грунту хорошо цвет перекрывается вот этот. Сейчас его здесь надо будет подпылить, все эти места грунтом черным, вот эти, где шпаклевка оголилась. Тут то же самое. Сейчас подпшикаем и начнем красить все это. Уже финальный слой базы, вот так все выглядит. Сейчас будем наносить лак. Нанесем лак и оставим сохнуть. Надеюсь, лак не потечет нигде. Потому что в прошлый раз покраска не очень хорошо прошла. Так что сейчас досохнет краска, будем наносить лак. Машину залачили.
Вот так это все получилось. Сейчас машина будет сохнуть. Завтра приедем, ее расклеим. Получилось все хорошо. Кстати, купил новый пистолет для базы. Вот такой вот. Ну, это Девилбис. И у меня такой же на лак. То есть у нас теперь их два. Стоит он недешево, он оригинальный. То есть вот от него коробка. Вот они, эти все бирки. Комплектация у него никакая, то есть ключ и инструкция. Обошелся он мне в 50 тысяч рублей. А тот я покупал лет 5 назад, и он мне обошелся рублей в 30. Такое подорожание цен происходит. Ну все, теперь оставляем и завтра уже будем собирать. Подсобрали машину, поставили двери, поставили лобовое стекло, накинули крылья и докрасили всю мелочь. Здесь вот такой вот получился не очень маленький зазор между крылом, потому что крылья не оригинальные, и вот такие зазоры получаются. Сколько не двигай, она уже не двигается. Эта дверь Мениная, ну не ее родная. У нее тоже какой-то зазор странный. Сейчас будем продолжать собирать. Надо еще приварить вот эти домики. Сейчас только они пришли, так что сейчас их приварю и будем собирать уже вот это все ковры, не ковры и все остальное.